крыльца вид. Во всех ракурсах. Добрый день. Вышла на улицу, чтобы снять розы, но они еще не все у меня цветут. Зацвела белая розочка. На ней очень много бутонов. Она еще пока не вся цветет. Так, пройти надо между горшками. Эта розочка еще только набрала бутоны. Но немного. Чайная роза. Вот это. Вот такая красивая. Это тоже чайно-гибридная. Только-только. Она перезимовала у меня хорошо. Высокая. А на высоких-то полезли побеги. Поэтому они очень-очень высокие под самую вишню. Даже еще ей мешают. Чайно-гибридная. Вот это плетистая роза, у которой плети отмерзли. И она сделалась у меня шариком. Вот такая она шариком вся. Эта розочка розовая. Вот это еще в бутонах стоит. Вот это тоже плетистая. Один год они у меня вот по этим сварным конструкциям лезли на крышу. Но в этом году плети не перезимовали ни на одной розе. Коротенькая она тоже такая, но цветов достаточно. Вот эта розочка только-только бутончик дала. Вот это тоже чайно-гибридная. Это я все черенковала. Такие цветочки у нее. Вот это розовые розы. Вот это тоже розовые розы. Бутончик. Далее желтая роза идет. Так, это еще не цветет. Так, это красавица. Вот такая роза. Эти розы, они несколько дней тоже отпадают. И надо срывать вот эти плоды. Следующие зацветают. Пчелы в них жужжат. Лапион. Так, это тоже плетистые розы. Клюм надо опять травить. Для покоя не дает. Так, эта веточка загнулась. Но она все равно отцветет. А это другая роза совсем. Просто близко посажена.
Так, вот на этой розе тоже тли полно. Брызгаю, то и делаю. Все равно тля тут же набегает, как мамай. О. Тут же с колокольчики и зацветает зверобой. Это тоже роза розовая. Так, сейчас вылезу и покажу с другого ракурса. Вот такие розы. О, чего она так тут орёт? Ой, ой. Беснуется. Жужжит. И еще у меня высокая в этом году. Она обычно, плети у нее не перезимовывают, а тут плети перезимовали. Вот такая роза. Она разветвилась, вот они, бутоны. Ирисы распустились. Они мне мешались там посреди огорода. Я их решила сюда высадить. Думаю, ну не будут цвести, выведу их совсем. Они каждый год цвести начали. Но они не очень долго цветут, но красиво. И скоро зацветут лилии. Обзор, иду по дорожке. Дошла до раковины. Вот такой обзор. Кругом цветы, цветы, цветы.